Летом самое время доставать лучшие украшения для волос. Специально для самых маленьких будем делать забавный ободок с милой кошкой. Для работы нам потребуется фетр, обруч, клей-пистолет, нитки, яркая лента, ножницы. В самом начале делаем шаблон из бумаги. Его лучше рисовать произвольно, подбирая пропорции под размер головы ребенка. Переносим заготовку на фетр. Кстати, интересным вариантом будет белый цвет основы. Из фетра вырезаем две одинаковые детали. На одной из них рисуем кошке усы и глазки. После по намеченным пунктирам вышиваем контур. Также добавляем мордочке нос и намечаем ушки. В качестве украшения делаем из кружевной ленты кошки воротник. Подшиваем его между двумя фетровыми деталями. Дополнительно детали сшиваем вместе. После украшаем мордочку ярким бантом. Чтобы придать кошке характер, используем розовые румяна. Наносим их палочкой на щечки и растушевываем. С помощью клея-пистолета и отдельного кусочка фетра крепим заготовку на обруч. Это можно сделать по горизонтали и по вертикали. Обруч готов стать прекрасным дополнением летнего гардероба.